самый разгар 6 декабря 2022 года. И, знаете, это тот момент, когда ты чувствуешь, что когда мы с Ваней 55 квадратов выбирали, мы узко мыслили. Потому что, когда кучу хорошего народу собирается в одном месте и пытаются ремонтировать компьютеры, тут настоящий такая... Это прям... Саша говорит, чувствую себя уже китайцем. Да, Саня? Все понятно. Значит, я сейчас быстренько пробегусь, что у нас здесь происходит. Во-первых, это... Вань, можно чуть-чуть потише, чтобы я не забанили. Во-первых, у нас сборщики сегодня фигачат на полную катушку, причем в сборке подключились абсолютно все. Женечек, которого сказали, что я его булю. Жень, я тебе неужто я тебя действительно булю? Очень прям. В общем, я... Я булишь? Там вообще уже было и такое заявление. В общем, ну я Женьке сегодня тапочки купил, поэтому считайте, что... Да, считайте, что оправдано. Расскажи, пожалуйста, что ты собираешь, потому что я вижу, клиент прям тут стоит, вот, и тебе смотрит в глаза, чтобы ты ошибку не допустил. Что это такое? Корпус у нас фракталовский, основка на Z690, он там может подснять. Ничего себе. 5-й, 4-й DDR? 5-й. Ох ты ж, блин. Конечно, простите, бога ради. Как я мог? Ух ты, какая красотулечка. У тебя, то есть это такая черно-белая сборка? Да. И видюшка у нас 3070 мы взяли. Z690. Это вы вместе подобрали железки? Ну да. Фьюри, По WhatsApp. какая красота. Сколько денег за железки отвалили? Ну, если не брать видюху, бэушная видюха 28 обошлась, а железки где-то 120, 110. Ну, это прям вообще по топу, что можно на DDR5 найти. А какая видюха? Я прослушал. 70-е. А 3070 под Game NX. 2К, под 2К разрешение. А, вот она, да? Вот она. Да. Красотулечка. Сколько бушка вышла? 28 с годом гарантии остаточно. 28? Стоп, за 28. 3070? Ну, за 30 хотел человек, ну, торговал за 28. Подожди, 3070 за 20? 3070 в этом Это ж очень хорошее. Где ты нашел? По Авито? В Гатчине, конечно. Все. Это вообще, я ж удивился, думаю, ничего себе. Ну, сборка очень крутая. Я к чему сказал, 55 квадратов? Я чувствую, нам скоро придется искать соседнее помещение, потому что пацаны тут, если так дело пойдет, будут собирать друг друга на голове. Но пока что мы вот... Для этого и нужен начальный офис, чтобы протестировать вообще, что у нас здесь происходит. А дальше... Да, а дальше давайте побулим немножко Рому. Но Рома настолько хорош, что вот его не за что булить. И знаете, бывают люди, которые... Как ты его побулишь? Опасную игру играешь. Да? Так, но Ромка тоже подобрал человеку сборку и сейчас ее собирает. Ромка эстет. Ромка эстет, и он победитель нашей первой битвы сборщиков среди всех. И видюшку он разыгрывал, девчонке досталось. Вот, она безумно рада. Расскажи, что ты собираешь? Пришел клиент, все наши сборщики были заняты. Просто по уши. Я ворвался с клиентом, мы решили сначала одно собрать, потом немного другое, потом поняли, что под апгрейд. Ну, в итоге логика такая бело-серебристая. Тут Vision у нас Давай, бело-серебристая. О, беленькая? бело-серебристый. Красотища. Белый, серебристый. И корпус какой-то. Так, это 660-я? Мать. Z. Ты чё? А 690? А, ничего себе. Красотища. Беленькая память XPG-шка и у тебя офигенный дипкуловский, да, охлад? Причем Женька любит ее. Z690M Я Mortal слышал Wi-Fi. от него очень много. И у тебя еще белый корпус ZTR. Да, не очень дорогой. Вот он. Но он один из самых красивых на самом деле. Да, и мы туда еще вертушек закупили. Беленькие вертушки? Тоже бело-темный. Бело-темные. Собственно говоря, сейчас Рома... Мы 12400, 3070. Все новое. Все новое. Сколько денег? 119, что-то такое, кстати. До 120 тысяч. Ладно, посмотрим. В общем, Рома в процессе собирает. Женька, безусловно, тоже. Под пристальным взглядом клиента, хозяина. Кстати, так, извиняюсь, как зовут? Кирилл, Даня. И ты сказал, ты на А6 приехал. Ты спросил, я сказал? Да. Мы сейчас с Кириллом еще небольшой у нас будет автобложик. Пойдем посмотрим. Ты расскажешь про тачку? Да там особо ничего рассказывать. Не, есть. Это, потому что компьютеры, машины, это все примерно одно и то же. Только одну секундочку сейчас. Потому что у нас полная загрузка. Так, Женя собирает, Рома собирает, Артем. Ну что? Ты что собираешь, расскажи. Косяк. Почему косяк? Что у тебя за красота? Тебя же входит в прошлое видео? Нет, поскольку у нас косяк, поэтому начнем сначала. Ладно, начнем сначала. Давай. Показываем. АМ4 решили делать вместо нормального литого бэкплейта, делать
вклеенный. И вышло так, что при закрутке у нас вот эта вот штука, ну, ты сюда покажи. Да я вижу, тут видно все хорошо. При закрутке, короче, отвалилось. Вывалилось. Да, в последнее Да. время что-то часто такие вещи происходят. Ну, да, так что, чтоб ты не переживал. Или ты меня успокоить решил? И то, и другое. Вот, решили попробовать заклеить эпоксидкой, и не сильно получилось. Я пока в тестовом режиме это собираю, потому что сегодня вечером я поеду покупать бэкплейты для этого всего, потому что не можем же мы человеку отдать заклеенное. Сейчас это все соберу. Вечером куплю бэкплейт, завтра поменяю его, и будем завтра уже тестировать и отдавать компьютеру. Я понял, то есть сейчас у тебя просто подсборочка, чтобы ты полностью его настроил, а потом как раз вот такие моменты могут быть, то есть абсолютно новая B550 Aerox Strix, казалось бы, недешевая материнская плата, и вот так вот подвела. И ты сегодня единственный, кто собирает на AMD-шке, то есть у тебя 5600 и Ryzen 5, что тоже достаточно прикольно. И какая общая сумма получается сделки, грубо говоря, на комплектуху? На комплектуху 105-106, по-моему. Это с видеокартой 3070, раз ты говоришь, что в прошлом видео ничего у нас не входит. 3070 видяшка, блок питания у нас на базе Seasonic дипковский. Вот. Ну, и, в принципе, больше особо нечего показывать. Огонь. И кугаровский корпус, да? Да. Вот такой вот меш, продуваемый полностью. Вертушки там в комплекте у него. Только одна, к сожалению. Возможно, сейчас согласуюсь с клиентом дополнительно, но по факту для этой сборки оно не нужно. Потому что у видеокарты хорошее охлаждение, проц сам сосет. Все это Как есть. следует, да? Все, ландовый клочок. Все, погнали. И там мужики тоже бомбят, красавцы. Так, и вон тоже парнишки. Я не знаю, тут какие-то серьезные ребята. Если тут припарковаться перед ними, они периодически ругаются. Поэтому мы не паркуемся. О, так ничего себе, это свежак. Какой год? 21, ну, в декабре. То есть ты сказал, нечего рассказывать. Я-то думал, ты мне сейчас старушку какую-нибудь покажешь, знаешь, а ты мне тут показываешь... уже больше года, ты чего? Больше... Ну да, согласен, старуха. Вы посмотрите, какая красота. Это получается А6, какой кузов? Я просто не очень в аудюхах. Седан. Не, имеется в виду, там маркировка у него какая-то есть? Да нет, просто это А6. А6 и все, да? Кузов у всех одинаковый. Так, посмотрим. Да, давай, как раз покажи вот это вот место. А что? Вот. Притерся. Поворот налево. Нет, это в меня заехал. Заехал к тебе кто-то. Ну да, обидненько. Да так и не скажешь, так и незаметно на самом деле. Она в Если таком не цвете. смотреть, то незаметно. Цвет серый асфальт? Или мокрый? Или цвет дождя? Я не знаю. Так, Серенькая. серенькая. Так. Он беленький, машина серенькая. Так, ну давай, сади меня, давай посмотрим. Начинающий автоблогер и обзорщик Данька Герасимов посмотрит сейчас Audi A6 21 года. Еще и на белом. Ничего себе! Это что за космос? А ну-ка. Давайте, подождите. Ух ты ж. Ну-ка. Ух ты, так, свет тут есть? Ага. О, Не, зачем? Зачем? А нет? Здесь- О как. Так, ну так с чего начать-то? С чего начать? Так, давай, чтобы не забанили по музончику. Да, без проблем. Обалдеть, слушай, ну это космолет. Мы в таких Ну, современных... поэтому, в принципе, между Ешкой, пятеркой и этой выбран был космолет. Там слишком все, там не хватает, в пятерке, вот как по мне, не хватает просто вот кассетника такого. Так, сейчас свет тоже включу, пусть будет. Просто- А если тут что допом? Ну, так не можно ему так же. Вот, все, отлично, ага. Так, я даже не ожидал. Я реально собирался сейчас сесть в какой-нибудь там 2006 год. Не, ну это не максималка на самом деле здесь, скажем так же, как и на многие другие вещи. То есть, когда душит Java, ты не берешь то, что стоит как бы, Так, на хорошо. миллион дороже. Хорошо, получается, она годовалая? Не-не-не, я ее новую взял. Новая? Но ей год, да. Но ей год. То есть сколько пробег? Сколько у меня пробег? 32 тысячи. Ну- Немного получилось просто. Так, хорошо, давай с чего мы начнем. Это у нас получается... Это, это это климат. Все это, чисто климат. Это чисто климат, Это огроменный. чисто- всё Это сенсорно, нет? полный сенсор. Да, полный И сенсор. даже аварийка сенсорная. Нет, аварийка, она такая у них хитрость. Она Тактильная? вроде как сенсорная, но тактильная, да. Ага, Да. ну-ка. Здесь как бы Ух ты, кайф. двухзонный климат, но он еще мультитач поддержит. Можно вот если я поставлю себе 21,5, то есть если сделаю так, или рассинхрон, то есть можно здесь отдельно сделаю вместе, будет как у меня. То есть так-то, в общем-то. Из фишек, наверное, беспроводная зарядка, но вообще не в удобном месте, абсолютно неудобно.
Это беспроводной, то есть просто Беспроводная, кидаешь. бросаешь телефон и все. Единственное, И если звонят, да. Нет, если звонят, оно подключено. Ага. Но тебе, если надо там что-то, например, там посмотреть в чатике, ответить, да, там, допустим, за рулем не делайте никогда, не отвечать, не сидите в телефоне за рулем. Но если тебе надо это сделать, и ты как бы рулишь этой рукой, это вообще Да, провал. Этой рукой это Тоже. тоже провал, как бы. Поэтому Не- здесь эргономика немножко нарушена, всегда да? есть Всегда через шнурок, этот шнурок. поэтому- Слушай, два здоровых подстаканника. в комплектации получше, подстаканники закрываются еще со шторкой, но опять же, то есть, ну, это не минималка, но это не максималка, это, скажем так, серединка, в которой есть абсолютно все. Окей, я так понимаю, это у нас D, драйв, спорт режим также тут присутствует. Отключение, получается, стабилизации, да? Нет, стабилизация Стоп. включена Вот. здесь. Ага. Здесь это режим старт-стоп. Старт-стоп, да, точно. Да. Мгм. Вот. Ну, это вот что здесь еще такого. Ну, алюминиевые панельки, вот это, да, то есть это типа допник, не допник. Не знаю, мне кажется, у Audi вообще, вот что касается алюминия, очень такие, много акцентов, особенно там на всяких аудюшках, типа там ТТ, вот у них там все вот алюминиевое очень Я много. не знаю, на самом деле это моя вообще первая новая машина, потому что я как бы ездил на Мондео 2006 года до нее, то есть Мондео 3, прям вообще шикарная машина, не знал с ней проблем, но как бы хотелось что-нибудь нового, появилась возможность. Так, Решил это обновить. получается белый салон, это кожа, Нет, да? это кожа. Это полностью кожа, то есть, ну, так, в принципе, без изысков на самом деле. То есть здесь машина для передних пассажиров, для сзади, если честно, Ну, смотрю, неудобно. подсветочка. Ну, подсветочка очень есть, но прикольная. это она белая, она только белая, она не RGB. То Да и есть, слава богу, мне кажется, белый более элегантно смотрится. ну, скорее всего. То есть для задних пассажиров, в принципе, вообще, кроме подлокотника, ничего не предусмотрено. То есть все здесь. Здесь у нас память сидений. Здесь у нас самая, наверное, полезная функция — это открывание-закрывание, электропривод багажника. То есть, Слушай, это кайфушки, Да, действительно, на седанах. не нужно выходить. не часто это на седанах. То есть, по сути, это функционал, грубо говоря, там... У Ешек это в максимальных комплектациях, то есть, на самом деле. То есть, вот. Тут Здесь это присутствует. практически, не скажу, что в базе. Ну, программируемая кнопка, там подогрев руля. То есть камера, очень хорошая камера. Не знаю, как на остальных машинах, просто 4К практически. О, То есть, ничего себе, действительно. И Сделали получается, четыре вид размера. это можно как-то его менять, да? Не, вид нельзя менять, передний, задний парктроник, тут отображается задняя камера и самое полезное, то есть это омывание. Опа, она себя полностью умывает. Да, то есть, она если- себя омывает, не знаю, что, может подзамерзла немного там Мгм. форсунки, то есть, ну сегодня омывал, то есть, ну как бы. Удобно? Скажи, пожалуйста, Кирилл, опять же, мы, парни, действительно на таких машинах не катаемся, а с точки зрения именно вот этих всех сенсорных моментов, насколько действительно, ну, нормально им пользоваться? Ну, климат, вот многие говорят, что климат, ну, тактильный, вот это вот мне здесь удобно. Ну, потому что здесь ты, ну, честно, я не знаю, у меня стоит на авто там 20 градусов, и все, я не трогаю его в принципе. Мгм. Ни зимой, ни летом, то есть. Подогрев сидений, то есть, ну, как бы, ну, нажал и забыл. То есть отключил. А больше он и не нужен. Для чего он тут нужен, если все авто? Поставить, то есть, ну, обогрев лобового, то есть, или обогрев заднего, здесь оно тактильно понятно, здесь не сенсорно. И все, аварийка также. И сюда ты особо не лезешь, то есть. Здесь менюшки все вообще тоже удобно. Кстати, здесь, ну, как бы есть эти Android Auto и Apple CarPlay, да, но я им не пользуюсь, потому что система Audi намного удобнее. Да, конечно, не будет здесь. Это тот редкий случай, а в основном не пользуются как раз таки встроенными, мне А кажется, вот системами, на да? самом деле встроенная система, во-первых, здесь голосовой помощник намного лучше, чем Siri. Не знаю, мне она больше заходит. Вот, ну, только вот то, что карты не выведешь сюда. А ты можешь есть что-нибудь сейчас сказать, допустим, там, включи радио, допустим? Ну, я в основном пользуюсь набором номера, не знаю, на радио он отреагирует, то есть, да, ну, то есть набор номеров я в основном пользуюсь там. Позвони любимой маме. Да. Набери Happy ПК. Я набираю сейчас номер мобильного телефона контакту Happy ПК. Ничего себе. А, действительно. Слушай, понял, принял, вопросов нет. Намного удобнее, чем Siri, на самом деле. Ну, не знаю, почему-то у них получилось реально лучше. Ну, а если надо этот самый навигатор, я просто вставляешь телефон, то есть мне удобнее вот так. То есть. А, то есть навигатором ты тут не пользуешься? Нет. Его здесь Его в нет. штате его нет, а через Apple CarPlay, то есть, Подключаться неудобно, то есть, потому что сразу подвозится голосовой помощник, потом подвозится вот эти вот все переключения аудюшные, не знаю, почему он вместе не... кстати, у тебя там он, да, я смотрю у тебя. То есть, да, вот Приборка- мобильные номера, приборка то есть, интересная, ну-ка.
переключение там треков, если это как бы подключит телефон, либо радио. Ну, мультируль полностью в да, своей то красе. есть, ну и как бы можно. И также прикольные плюшки есть. Какие? Давай, покажи, какие плюшки есть. Сейчас найти. Что, вспомнить? А, Прикольные с- плюшки, с- которыми не пользуешься. Да, скажем давай так. сразу коварный вопрос. Сколько денег это стоит штука на сегодняшний момент? На сегодняшний момент, вот слушай, это вообще не знаю, даже на сегодняшний момент, когда я последний раз на ТО машину в Ауди-центр привозил, как бы там стояло ровно 3 машины, они были все проданы, закрыты, и весь остальной салон был в джиле просто. Машин просто не было. И за сколько ты брал тогда? Брал, ну, дешевле, чем, ну, наверное, дешевле 4, но не намного. В общем, 3... Сейчас где-то около в районе от 6, я думаю, до 8. Серьезно? От 6 до 8, где-то так. 6, Ну, по крайней 6 мере, миллионов. то, что показывает Автору. Но я, естественно, не интересовался, потому что, ну, зачем, я уже купил. Так, давай плюшки. Ты сказал, у тебя какие-то... Не, ну, насколько это можно назвать плюшками? Ну, там, разного рода менюшки, это понятное дело. Здесь что? Там настройки климата, помощь, парковки здесь. Самая полезная штука. Чистить дворники можно прямо не выходя из машины. Струсить. Да. Подожди, серьезно? В это? Положение замены щеток у них, да. Во. То Я есть- думаю, ни хрена себе. Я думал, у тебя сломалось. А все, теперь понял. Нет, все убрал. То есть, ну, уровень масла предупреждает, когда ТО никогда не забудешь просто. Мгм. 20 тысяч отъездил, то, кстати, ТО 20 тысяч, да. Давление в шинах, то есть там поменялся, все, что-то поменялось. Назначение клавиш руля, здесь есть программируемая кнопка, толку немного, потому что кроме подогрева руля ей больше ничего не дашь толкового. Так, что я хотел показать? Сейчас бы найти. Так. Нет. Вот видишь, когда вот Да. я о чем говорю, что это много чего есть, но много чем в принципе не пользуешься. Вот есть, кстати, три виртуал кокпит. Можно поменять. Ух ты. Кто как любит. Кому что удобнее, Да, да? можно вот поставить. Что, за самолет, что ли? Ну, типа, да, типа самолет, но это более такая, более строгий. комфортная. Кирилл, ну, тачка выглядит очень приятно. Вопрос, какие действительно самые раздражающие моменты? То есть, если... Серьезно? Да. То есть, она скрипучая? Она скрипучая, она, скажем так, гремучая, потому что здесь там стык условно вот 3 материалов. То есть Ага. это пластик, это, Карбон, да, под нет, это алюминий. под это, алюминий. это алюминий и это мягкий пластик. Мгм. И вот это все вот в этих местах, Ну да. оно А- все вот издевается просто на Плюс хорошая покупателя. шумка, и ты как раз слышишь все, да? Да, абсолютно. То есть шумка снаружи, вот мы сидим. То есть, Мгм. ну, здесь, понятное дело, будет слышно, но по сравнению там с другими машинами не так сильно. И из-за этого ты просто слышишь абсолютно каждый скрип, каждая кочка, там может вот это вот здесь. Да. Это просто Audi молодцы просто. Спасибо большое. Это боль людей, которые ездят на тачках по 5-6 миллионов, да? Ну, ожидаешь, по крайней мере, что этого не будет. И вот, ну, я думаю, в Porsche этого не будет, конечно. Но я уверен, что в Туарегах, ну, вот Ешка, говорят, вообще гремит вся, честно. Ездил только в такси, не знаю, там, ну, как бы я особо не слышал. Пятерка выглядит намного качественнее, но, опять же, то есть это вот этот вот стиль, что там, я не знаю, ВХС, может, он еще надо ему проигрыватель вставить, там, кассетник какой-то. То есть, ну, кому что нравится, конечно, безусловно. То есть эти все RGB подсветочки в штате, то есть, ну, тут такое. Но здесь ты просто садишься и чувствуешь, что ты садишься в современный автомобиль. Ну, потому что все, как бы, все на экранах, все вот космолетного плана, то есть вот эти вставки алюминиевые, то есть они в дверях. Кстати, память сидений еще есть. Ну, то есть, То вот есть- эти приятные фишечки. Да, они, в принципе, я думаю, они ну, в штате не знаю, но, в принципе, в России возят, наверное, вот это самая частая версия машины, по-моему, Advance называется. Вот она вот, когда я покупал, их стояло 6 штук, они стояли в пленках, и мне просто сказал, вот выбирай, вот они все в пленках Так, стоят. хорошо. Давай. Вот мнение хозяина. Если бы у тебя сейчас сказали, еще разочек была возможность, ты бы купил ее же, или бы ты что-то другое рассмотрел? То есть, порекомендовал бы? Если рассматривать седан и в эти деньги на тот момент, ну да, я бы его купил бы, потому что, ну,
она объективно за свои деньги лучший автомобиль. То есть на тот момент был и, наверное, на сейчас остался, потому что все-таки выросло. Это бензин? Да, это бензин, опять же, это не максималка, это не 249 лошадей, то есть это не полный привод, то есть это обычный городской седан, Переднеприводный. то есть переднеприводный, то есть со всеми необходимыми для города, по крайней мере, эти самые. Не знаю, я безопасность. за год, чтобы мне пригодился полный привод, ну, наверное, только если там поувереннее себя чувствовать для самоощущения, то есть по факту я нигде не застревал, то есть. Хотя квадро, говорят, это лучше. Ну, берут ради по шильдика квадро. Ну, конечно, можно попробовать наколхозить. Ну, шильдик для пользователя он только здесь. Ну, Больше его нигде нет. То есть, так, в общем-то, нет, конечно, я бы его взял. Возможно, рассмотрел бы кроссовер, но это, опять же, это отдельная песня, отдельная цена, отдельная история. То есть... Спасибо тебе огромное. Пойдем посмотрим, Да, что там сделал Женя, пока мы тут с тобой болтали. Вот такой у нас получился немаленький обзор на целых 15 минут. Audi A6 2021 года, такой спонтанный, так сказать. Пока теперь... Да, как я и говорил, любишь ты смущать людей. Не, ну почему бы нет? Я, честно говоря, думал, сейчас ты действительно какой-то этот автомобиль, к которому мы привыкли. А это прям новенькое, ты что? Это слишком круто. Мы не такие мажоры. Да, конечно. Это вы в Питер недавно приехали, видимо. Ладно. Так, опа. Аккуратненько. Пойдем в мастерскую. А перед-то я не показал. Вот такая вот симпатяшка. И мысли реального владельца. Самый удобный путь, все-таки это электропривод багажника. О, Вы берите седан без электропривода багажника. О, давай, на правах рекламы вручите наш фирменный сувенир. о, ничего себе. А вот вы чем-то занимаешься? О, мы чистим картошечку. Картошку чистите? Ну, не тонко, но в основном. А что это такое? Это ручки. Это вещи всегда пригодятся. Ну ладно. Так, а подожди, что за картошку вы чистите? Чистим картошечку и другие овощи, упаковываем их в вакуум и продаем компаниям, чтобы они не занимались ерундой, а занимались тем, что они умеют делать, то есть готовили еду. Все равно это выходит выгоднее, чем содержать кучу людей, то есть кучу оборудования, чтоб кучу чистить места, картошку. да, грязь, вот эта вся история. В общем, То есть хотите современные компании этим просто не занимаются. Хотите себе новую Audi, чистите картошку. Хотите себе новую Audi, никогда не чистите картошку. Ну что, друзья, тут уже корпус вертушки свои обретает. А здесь уже обретает тоже, кстати, вертушки. Вы примерно одинаково идете. ZR у Ромы. Сейчас Рома покажет, как надо собирать сборки этим двум. Вот это настоящая битва сборщиков. Знаете, до этого это было виртуально, а вот тут практически реально. Да, Только у всех разные бюджеты. только у всех разные бюджеты, и ну ничего. Все будет четенько. Парни подозвали, сказали: Дань, выходи прям с камерой. Сейчас. Ну-ка. Да ёшкин дрын. Вы что, издеваетесь, что ли? Ты уже потолстел, Саня. Ну, это вообще. Спасибо большое. Это от вас? Да, всем привет. Кому привет? Маме, папе, братьям, девушке Дарине. Спасибо, мужик. Я сейчас вот как раз... Как зовут, извиняюсь? Сергей. Серега. Его 460 тестирую, и Серега кормит мужиков вот этих вот. Хорошо справлялись. Да, а что может быть приятнее, чем взгляд Женечка, которому принесли пиццу? Красотища. А, ну и Тёма, и тебя, конечно, прости. Как я мог забыть? Вот. Да, крутяк. Друзья, просто чтобы почувствовали атмосферу. Я уже не понимаю, что в мастерской... Вадим, что ты за голову держишься? Это уже не твоя мастерская. Да, это уже просто какой-то этот... Это точно. Ну, короче, просто жесть. Давайте, друзья, посмотрим, что у ребят получилось. Что у ребят получилось. Женька, давай, делись, рассказывай. Давайте посмотрим вот этот вот первый агрегат, который... Я хотел еще парочку беленьких стяжечек закрепить, но у нас белые стяжки закончились. Красиво. Красиво. Все, ты уже сейчас на настройке системы, да? Ну, сейчас буду флешку подкидывать, устанавливать. И сзади вот такая вот красота у Женьки получилась. Ну, тут немножко не получилось, потому что переходников много, а так все спрятано. Слушай, ну красиво. Красиво, вопросов нету. Так, давайте
Посмотрим, что у Ромки. У Ромки самый компактный системник из всех ребят. А? Я еще далек. Ты еще далек до идеала, но Экспериментирую. экспериментирует, как все красиво ложно. Дай-ка подпусти нас немножко. Посмотрите, просто какая котлета. Вот очень интересно будет посмотреть, на какие у нее режимы, какие температуры, как она вообще себя чувствует. Согласен. Просто уникальная башня, здоровая, я вообще Она жесть. прям идеальна. Да, идеально под это, под Она крышечку. не миллиметр. Да. А? Да, и нашего друга тоже сборочка. Это у нас на 30... А, не нашего? Это уже другая, да. А, уже другая? Это человек обновился с 1050 Ti на 3090 Ti. Ух ты. Поставил себе все Big White, у него блок питания Big White, водяночка Big White, корпус Big White. Проводочки в нем бомбы уложились. Показал бы, да, фотки, может, приложу в группу, заходите, ждите. Так, окей, тут что-то тестируется. Пойдемте посмотрим, что натворил Артем. Артем, давай, это по сути первый кейбл менеджмент, который мы от тебя смотрим. Нам нужно увидеть все, хвастайся, покажи. Покажи, какая красота получилась. Здесь у тебя Давай чё- с фишек сначала, Давай, а давай с потом всех фишек. удивим. Давай с фишек. Ну, это не фишка, это хрень. Провод проведен под радиатором. Под радиатором. Да, вот он. Ух ты. Это он. Нифига, это реально фишка. Я так не видел. Дальше здесь Wi-Fi у нас установлен, но тоже в принципе ничего интересного. Проводочек от ЦПУ FAN у нас спрятан, выведен за материнкой. 3.0 USB или какой он там 3.2 тоже выведен из материнки. Ну, в принципе, ничего Ну-ка. такого. Но самое главное, наверное. Самое главное. Ну тут тоже ничего такого. Это входит в стандартный пакет сборки. Стандартный пакет сборочки. Ничего себе, друзья. Ну вы посмотрите, а какая красотища. Причем интересный подход. Здесь исключительно используются у нас стяжки. То есть не нейлоновые, как у ребят там, да? А вот такие вот. То есть абсолютный минималистический, минимальный стиль. Опа, все аккуратно. В целом этот называется, грубо говоря, одноразовый компьютер. Не хватает только двухстороннего скотча и клея. Вот. И самая важная деталь, которая здесь есть в этом компьютере, это вот это вот. Это то, за что меня в прошлый раз забулили. Но это самая надежная вещь. Жесткий диск. Да. Чтобы человек, если в случае чего, было больше возможности сохранить информацию. Ну, красотища. Уже систему настраиваешь? Нет, кофе пью. А кофе, да, в общем, нужно еще будет посмотреть температурки. Интересно, как этот агрегат себя чувствует именно с одной вертушкой. Вот, потому что на вдув у нас здесь пока ничего нету. Посмотрим. Если будет. Да, думаешь, хватит? Знаю, что хватит. Ну окей, хорошо, посмотрим. Чем мы говорит, что должны быть щетки. Ну, красота. Я настолько заморочился, что снял переднюю крышку и здесь тоже все стяжками закрыл. А, нифига себе, изнутри даже, да? Да. Это вот внимание к деталям, Ну друзья. и там тоже. В общем, если вы перфекционист, это вот. Это ко мне. Это вот, чтобы вообще вопросов не было никаких. Девушка принесла компьютер. Видимо, играет, я не знаю, или что. В общем, этот кулер идет на вдув. Там стоит огромная башня Big White, которая два кулера. 1080. Очень жарко. То есть тут вот показывает датчик. Сейчас 51 градус только на стекле. Видеокарта снаружи 83. Девушка пришла с жалобой, что выключается. Но вот я жду, пока он выключится. Хотя бы раз. Так, а После этого, температура какие? 97, сотка. так, а сотка, так а что ждать-то? Надо, да, обслуживать. Да, так Уже сейчас да. и будем делать. Ну, я как бы так стресс-тест просто включил. Ну, для этого. чтобы То есть, в общем, подумать. здесь типичная ошибка, когда вертушки называются... Я думаю, не только. Я думаю, она проработала уже достаточно время, и надо менять весь термоинтерфейс, потому что он просто выработал себя под такими температурами. Если она, допустим, играла все это время вот так вот, и он постоянно грузился под сотку, здесь i7 8700K, эта башня должна справляться с ним на изи вообще. Без вопросов, Ну да? и да, и тут вот очень классная штука. Тут Понятно. можно посмотреть прямо на видеокарту, и у нее там горячие пиковые точки, снаружи только, 80 градусов, 70 градусов. То есть Ты такая- балуешься с тепловиком. Конечно, раз такая возможность есть. Конец рабочего дня, друзья. День у нас сегодня действительно суетной. Слушайте, по факту, что мы можем сказать? Если так дело пойдет, то будем копить и расширяться, потому что пацаны тут плотненько так сидят, крутят, я даже не ожидал. Но, тем не менее, пока справляются, в тесноте да не в обиде, в прямом смысле этого слова. Тем, давай, расскажи нам, что у нас по итогу по температуркам с твоим этим агрегатом первым. Что у тебя получилось? У тебя полностью закрыто. Сейчас у нас нету вертушек на вдув, да? Да. И сейчас полностью стресс-тест работает.
Что мы видим? Мы видим то, что Ryzen 5 5600X, слушайте, да, отличная температура у тебя получается. Ты это хочешь сказать, да? Ну да. Это прям 68, ну-ка по частоте, что у нас? 3750 работает агрегатик по напряжению, он на 0,969. 975. здесь никакого разгона, здесь чисто сток. Как Слушай, ну отличная температура. Что по видюхе? По видюхе 73, друзья, в данном корпусе, 86 по хотспоту, что не критично для 370, безусловно. Это при том, что это Power-тест, который нифига не объективен. Ну, это синтетика, безусловно. Так что вот такая вот сборочка получилась. То есть ждем еще задний бэкплейт. Вот этот вот, чтобы было уж точно по фэншую. Но комп отлично работает. И, в принципе, даже на вдув вертушки необходимости каких-то сумасшедших нету. Но при желании, конечно, лишними никогда не будут. Это уже так на будущее. Да. Так что стресс-тест, комп крыс крутит. Давай кулачок. Бодрячком. Так, посмотрим, что у наших ребят там дальше. То есть у нас такой сборочный день. Саня молодец. Саня крутит, фигачит на полную катушку. Женечек тоже красавчик. Сейчас у нас в биосне балуется с настройками. И сборочка получилась вот такая вот красота. Сейчас тоже будут проходить тесты на температуры. И, соответственно, уже выдаваться завтра клиенту, если все будет хорошо. Но, конечно, интересно. То есть такие свеженькие сборочки уже на DDR5 на полную катушку фигачат. Рома также полностью собрал комп. Все красиво, все аккуратно. Кстати, можешь развернуть еще разочек? Вот, посмотрим вот эту вот красоту твою сегодняшнюю. Каждый сегодня потрудился. Блин, ну у тебя, знаешь, ты любишь плотненькие вещи. Когда прям действительно тут запас под апгрейд, друзья. То есть, чтобы человек мог ставить потом сюда какой-нибудь там i7, i9 при желании. И чувствовать себя хорошо. Смотрится эпично. Ну, мне нравится такая сборочка. Очень аккуратненькая, но интересно по температурам, поскольку, сами понимаете, друзья, тут все так должно быть бодренько. Ну и температура на 12400, кто мог усомниться под такой башней. Вообще, вон, 64 градуса. То есть просто конфеточка. При этом у нас видюшка, друзья, 77 и 91 по хотспоту. То есть видюшка, друзья, тут не имеет огромного, конечно, пространства, но тем не менее тоже не критичные температуры, 3 вертушечки. Прям хорошо задувает. Ну да, а тут, кстати, ну когда... ты вот направил, да, у нас холодненьким воздухом дует, то есть видюшечки хорошо, тоже синтетику выдерживает без каких-либо вопросов. Давайте посмотрим по частоте. И четверочку мы с вами пробиваем. Напряжение в сравнении с Ryzen чуть-чуть повыше, на буквально милливольты. Тут есть варианты там по андервольту, вот это вот все. И будет вообще классно. Доволен? Не знаю, знаешь, я такой, что я сделал, все идеально. Я сделал все. Какие вообще вопросы? Все идеально, какие вопросы? Вопросов никаких. После такого. Саша сегодня держал оборону, друзья, по ПК. И, честно сказать, по-моему, ему нужно это, знаешь... Массаж мне нужен после такого дня. Он горячий, конечно, горячий на полную катушку, но ничего. Проверяем видюху клиента, которая была в ремонте у нас в Белгороде. Так что у нас тут уже межсервисные отношения складываются. И получается все, рабочий день окончен. Было много интересно. Огромное спасибо, друзья, то, что забегаете в офис, то, что поддержите, кормите ребят пиццей, вкусняшкой, кофе приносите. Это очень-очень приятно. И я думаю, они эту любовь чувствуют на полную катушку. Да? Кофе твой? Вот, как раз остался. Так. Вот так вот. Спасибо, что посмотрели, друзья. Черканите в комментариях, какой бы вы себе комп хотели собрать на сегодняшний момент, потому что все DDR5 уже потихонечку становится чаще, чем DDR4. Хотя та еще до последнего, я думаю, будет бороться. Входим с вами в новую эру, когда DDR4 будет уже, ну, назовем так, как-то не солидно смотреться. Все, крутых компов вам на рабочие столы, собирайте свои сборочки, белые, черные, серые. Главное, чтобы были хорошей температуре и не лагали в ваших задачах. До завтра. С вами была компьютерная мастерская Happy PC в городе Петербурге. Увидимся. Пока-пока. Друзья, чуть не забыл небольшой постскриптум. По видюшечкам 580, друзья, в группу. Ссылочка есть в описании. Happy PC Питер. Мы не быстро отвечаем там, но потихонечку разгребаем. Поэтому кто желание, как имеет, без проблем пишите. И также у нас еще есть одна 2060. Осталась с гарантией в год. Супер. С Китая, который по 16500. И есть вот такая вот 2070 красотка в белом исполнении. Она по денежке стоит 23 тысячи рублей, если что. Вот, как-то так. Вот по этим видюшкам можно писать в Happy PC Питер.